Представь, что ты умираешь. Твои слуги сбежали, украв столовое серебро. Твоя жена заперлась в подвале, молясь богам, которые давно тебя покинули. В комнате пахнет уксусом и сырой землей. И тут открывается дверь. Входит он. Птичий клюв, стеклянные глаза и трость, которой он брезгливо тычет в твое тело. Ты думаешь, он пришел тебя спасти? Нет, он пришел за твоим наследством. Пока ты ловишь ртом воздух, он уже прикидывает стоимость твоего особняка и количество карат в твоем перстне. В 1348 году чумной доктор был не врачом, он был твоим ликвидатором. Вы привыкли видеть в них жутких героев городских легенд. Но давайте отбросим мистику и заглянем в их бухгалтерские книги. Чумной доктор – это не врач. Это первый в истории проект по агрессивному кризис-менеджменту. В мире, где 60% ваших соседей уже гниют в общих ямах, медицина вам это просто декорация. Настоящая работа этих людей заключалась в управлении активами. Это был глобальный передел собственности, где ценой входа была жизнь, а главным призом – все имущество клиента, до последней золотой пуговицы. Сегодня в первой серии цикла «Экономика апокалипсиса» мы разберем, почему клюв доктора пах не только лечебными травами, но и свежеотчеканенным золотом. Приготовьтесь, мы заходим в спальню к человеку, чья смерть уже была монетизирована еще до его последнего вздоха. Давайте перейдем к цифрам, ведь деньги – это единственный язык, который понимала чума. В середине XIV века реальный сектор экономики стоял на коленях, но инфляция на услуги людей в масках пробивала все мыслимые пределы. Для сравнения, обычный квалифицированный ремесленник, который пахал от заката до рассвета, зарабатывал от 3 до 5 грошей в неделю. На эти деньги он умудрялся кормить семью, платить аренду и откладывать на черный день. А теперь внимание на экран. Муниципальный чумной доктор, нанятый городом для спасения бедноты, получал официальный оклад в 30-40 золотых флоринов в месяц. Но это была лишь официальная зарплата, так называемый белый оклад. Основной капитал делался в частном секторе. За один краткий визит в дом богатого купца доктор мог запросить 10 флоринов, просто за то, чтобы войти. Для понимания, на 10 флоринов в ту эпоху можно было купить небольшое стадо коров, несколько акров плодородной земли или годовой запас зерна для целой деревни. Почему люди платили? Потому что у них не было выбора. Это была абсолютная монополия на надежду. В запертой комнате оставались только двое. Умирающий, чей разум затуманен лихорадкой, и человек в маске, который был его единственным окном в мир живых. Это был рынок продавца в самом чистом и жестоком его проявлении. Либо ты отдаешь семейные реликвии здесь и сейчас, либо завтра твой холодный труп оберут мародеры. Доктора не верили в долговые расписки. Они принимали только золото, драгоценные камни и дарственные на винограднике. Если вам интересно, как такие гонорары за одну ночь перекраивали экономическую карту Европы, не забудьте поставить лайк и подписаться. Здесь мы смотрим на историю через призму кошелька. Думаете, коррупционные схемы и откаты – это изобретение нашего времени? Городские советы Венеции, Флоренции и Лондона выделяли колоссальные бюджеты на санитарные нужды. В отчетах все выглядело идеально. Строительство карантинных лазаретов, закупка масок, оплата дезинфекции улиц. Но реальность пахла хуже, чем братские могилы. Большая часть этих средств растворялась в карманах чиновников и авторитетных врачей. Чтобы сэкономить, мэрии часто нанимали под видом докторов случайных людей, бывших мясников, сапожников или даже беглых преступников, которым было нечего терять. Им выдавали дешевую лицензию и вощаную маску. Город платил этим шарлатанам гроши, а в официальных ведомостях для короны списывал тысячи флоринов. Это был идеальный симбиоз. Власти имитировали бурную деятельность, чтобы народ не поднял их на вилы. А лжедоктора имитировали лечение, попутно осваивая муниципальный бюджет и обчищая дома тех, кто уже не мог пожаловаться. Доктора часто торговали свободным проходом. Хочешь вывести товары из зараженного квартала? Один кошель золота доктору, и он выпишет справку, что твое сукно или специи абсолютно безопасны. Напишите в комментариях, напоминает ли вам это какие-то современные события. Мне будет крайне интересен ваш диагноз этой исторической болезни.
Но был еще один способ заработка, о котором молчат учебники истории. Назовем его санитарным шантажом. Доктор обладал уникальной властью. Он решал, ставить ли клеймо смерти на дверях вашего дома. Если на двери рисовали красный крест, это означало полную изоляцию. Дом заколачивали, а всех, кто внутри, оставляли умирать вместе с больным. Для богатых семей это был смертный приговор не столько от болезни, сколько от голода и мародеров. И тут вступал в силу бизнес-план. Доктора намеренно находили симптомы у здоровых членов богатых семей. Хотите, чтобы ваш дом не заколачивали? Хотите, чтобы вас признали здоровым и позволили уехать в загородное поместье? Это стоило астрономических сумм. В архивах Флоренции сохранились записи о врачах, которые брали взятки за то, чтобы не заметить бубон у наследника крупного торгового дома. По сути, доктора торговали свободой передвижения. Если у тебя были деньги, ты был здоров. Если нет, ты становился статистикой в отчетах. Это была система заложников, где выкуп платили человеку в птичьей маске. Когда золото за визиты и шантаж было собрано, доктора открывали еще одно направление – рынок чудодейственных средств. Сегодня мы называем это биодобавками, но в XIV веке это был вопрос жизни и смерти. В клювах докторов находились не только травы. Там были рецепты священных составов, которые они продавали по цене фамильных замков. Самым дорогим лотом был так называемый териак – сложнейшая смесь из 60 компонентов, включая мясо змей и толченый жемчуг. Один флакон такого зелья стоил около 100 золотых флоринов. Докторы убеждали элиту, что только их секретный состав способен создать иммунный щит. Люди отдавали последнее за настойки, которые состояли из патоки, вина и толченого кирпича. Это была индустрия плацебо, запущенная в масштабах континента. Докторы прекрасно знали, что их лекарства бесполезны, но они также знали закон спроса. Чем выше страх, тем дороже стоит надежда. Пока бедняки глотали пыль, богачи пили подкрашенное вино по цене золотого слитка, веря, что покупают бессмертие. Но самый крупный куш ждал доктора в тот момент, когда медицина официально признавала свое бессилие – в спальне умирающего богача. Когда становилось ясно, что амулеты и кровопускания не помогают, доктор доставал свой главный инструмент – перо. В условиях тотального хаоса, когда нотариусы вымерли, а священники попрятались по монастырям, чумной доктор оставался единственным легальным свидетелем. Он становился душеприказчиком. Это была величайшая юридическая афера в истории человечества. Схема была отточена до совершенства. 20% имущества отписывалось церкви, чтобы инквизиция не задавала лишних вопросов, еще 30% каким-нибудь мифическим родственникам в другом городе. А львиная доля, иногда более половины всех активов, уходила в некие благотворительные фонды помощи пострадавшим, которыми по чистой случайности управлял сам доктор. В пустеющих городах, где целые фамилии исчезали за неделю, недвижимость и земля становились ничейными. Достаточно было одной подписи душеприказчика в маске, чтобы замок, мельница или целое поместье сменили владельца. Это не было медициной. Это была зачистка активов. Но что делать, если клиент все же умер, несмотря на все дорогие лекарства? Для доктора это не было концом сделки. Это было началом нового этапа. В городах начался кризис захоронений. Церковные кладбища были переполнены, а за право быть похороненным по-человечески, а не в общей яме с известью, нужно было платить. Докторы монополизировали процесс транспортировки тел богатых горожан. Они предлагали услугу безопасного транзита. Только человек в маске мог гарантировать, что тело знатного дворянина не будет брошено в телегу мародеров. За этот посмертный сервис семьи выкладывали суммы, сопоставимые с налогами целого города. Доктора нанимали специальных могильщиков, контролировали глубину могил и даже продавали места на закрытых участках. Это был ритуальный бизнес в условиях апокалипсиса. Они превратили смерть в логистическую задачу, где каждый этап, от последнего вздоха до закрытия гроба, был облагаем докторским налогом. Ни один богатый покойник не отправлялся на тот свет, не пополнив кошелек человека в клюве. Когда дом окончательно пустел,
начинался финальный этап обслуживания. В эпоху Черной смерти существовало жесткое правило. Вещи умерших должны быть сожжены, чтобы остановить заразу. Но кто контролировал этот процесс? Правильно, те самые люди в масках. Докторы создавали свои собственные бригады, очистителей. Они входили в богатые особняки официально для дезинфекции и утилизации имущества. На деле же самые ценные артефакты – гобелены, столовое серебро, редкие книги и украшения – чудесным образом исчезали до того, как в комнату вносили огонь. Они создали черный рынок антиквариата, очищенного от подозрений. Доктор выдавал сертификат, что вещь прошла обработку уксусом и огнем, после чего она продавалась в другом городе по полной стоимости. Это был бизнес на мародерстве, возведенный в ранг государственной службы. Пока города выгорали, склады чумных докторов наполнялись вещами, за которые еще месяц назад люди готовы были убивать. Они не просто лечили, они зачищали эпоху, забирая с собой все, что имело ценность. К 1350 году те, кто выжил в черных плащах, превратились в новую аристократию. Они накопили столько золота, что могли в одиночку финансировать армии или покупать кварталы в Париже и Риме. Они выиграли эту партию, воспользовавшись величайшей трагедией. Но они совершили одну роковую ошибку. Они не учли, что когда 60% населения превращается в пепел, оставшиеся 40% внезапно осознают свою ценность. Старый феодальный мир, построенный на дешевом труде, умер вместе с их пациентами. В следующей серии мы разберем восстание кошельков. Вы узнаете, почему выживший крестьянин внезапно стал стоить дороже рыцаря в золотых доспехах и как банальный дефицит рабочих рук уничтожил рабство навсегда. Подписывайтесь на запретные хроники, жмите на колокольчик. Это ваша единственная гарантия не пропустить следующий передел мира. Увидимся в тени истории.